Друзья, ну вот и начинается наше небольшое приключение астраханцев по Ставрополью и по Краснодарскому краю. Мы едем в сторону Курганинска на выставку. И заехали мы... И заехали мы тут... Сиротская бутылочка на столе. Да, все как положено, как старые добрые советские времена. Вот, заехали тут к астраханцу, который жил в Астрахани. Александр Крупунов зовут. Вот. Да. Никто так не... Любезно нас тут приняли. Мы завезли голубей на пару минут. Ну, попросили нас остановиться. Это дочь. Серьезно? Шура? Я не видел. Ну, вот так вот, друзья. Сейчас покажем немножечко их голубей. Вот, и поедем дальше. А завтра, я думаю, что у нас будет целый день. Мы постараемся поездить по голубятникам Ставрополя. Кому получится, кому заедем. Вот. Ну, такие дела, друзья. Привет, привет, как говорится. Это где мы сейчас находимся? Александра. Александровка, да? Нет, мы находимся в Северном. Ставропольский край, Село Северное. село Северное. В гостях У Александра Храпунова. Крупунова. Так, ну вот поснимаем его голубей. Ах ты. Вот это вот хвост хороший в этом голубе сейчас, который залетел, да? Видите? Сколько? 16, 17. Голубь, а голубь-то? Вот красную повестку я себе оставляю. А, ты вот этого много оставляешь? Да. Голубь у меня в этом нет. А, и вон тут, вон с красным колечком, да? Янчик, видишь? Вот такой, все такие. Видишь? Ровненькие. Правильно? Посмотрели. Вот такой. Вот это вот цветастый, да, чубатый сидит, он как светло... Небесный. Небесный, да? Это не его. Не ваш. Петрович, а помнишь, такие были голуби, Петрович? Ну, Это и такие есть. были, да? 4 штуки я заплатил. Пока делал такой небольшой обзорчик. Ну здесь тоже, да, разные, я смотрю, и мраморные, и белые. Это бакинские все голуби, да? Это все Бакинские голуби. Саша, а у тебя дома аппарат есть? Давление померить. Давай, Витя, Это вот, друзья, мы вот сейчас в Ставропольском крае. И вот зашли тут к общему знакомому другу. Ну, я думаю, что завтра у нас будет такой субботний день, выходной. Вот, мы здесь в Ставрополе целый день пробудем, мы поездим по голубятникам, поснимаем птицу. Ну, кому будет возможность, доедем. Вот, посмотрим. Вот, мне будет это все интересно. Ну, надеюсь, что смогу, точно так же покажу и вам. Вот я, знаешь, что, Сереж, сам хозяин ушел в сторону, там хочет немножко стол накрыть, хотя мы сказали, что приехали буквально на 2 минуты. на 2 минуты, там привезли ему с Астрахани голубей кое-каких. Да, Сереж, а что ты привез? Каких голубей? Это Олег передал ему этот, там шеек, 3 шеек и, по-моему, одного беленького голубочку. Так, чтобы подмешать. Ну, опять же, Ну, по кровь его подливаете, крови. да? Не, ну, опять же, по его крови, ну, что-то уже новое подлито туда, и поэтому... Я вот наше внимание обратил. Ну, всегда замечаешь таких красивых, вот как белобаший такой мраморный, да, я смотрю? Да. Вот, вот потом еще такой же, да? Это, наверное, уже одна линия идет какая-то. Не, вот красивый, вот шейка у него прекрасная. Какая? Вот эта шеечка красивая. Ну вот скажи мне своим взглядом, да, вот на твой взгляд, какие, например, да, и здесь вот есть экземпляры, которые, вот, ну, глазу твоему радуются, как специалисту. Вот, бурый, веслокрылый, голубка. Чем он тебя радует? Ну, Голубочка. веслокрылая, она многоперая также.
В основном много многоперых, но есть и узкохвостые. Ну это все бакинские, туркменской крови подлито тоже. Но в основном бакинская. А вот смотри, такой шалый, красношалый, он Красношалый. красноперый. Да, буроперый. Как он тебе, вот голубочка? Тоже наверное, неплохо, это старый голубь. Старый голубь, да? Ну, не сильно такой старый голубь. Есть старый голубь у него очень. Покажи. Пока нет хозяина, мы здесь похозяйничаем чуть-чуть с собой. Вот прикосмаченный сидит сизошаевая, по-моему, голубка. Хвост такой, да? Да, Ага. вот она. Голубочка старая, да? Наверное, хорошая, да, наверное? Ну да. Раз держит. Вот. Что еще там твоему глазу? Это голубь. А, голубь, Это да? вот это в Тамбове мне дарили голубя бурого Олег Новиков. И вот В Тамбове. Олег Новиков, да, он там? Нет, живет? в Саратове. Саратове. Ошибся немного. В Саратове есть такой у нас общий товарищ Олег Новиков. Вот Привет он ему дарил- передаем, да? Да, привет передаем Олегу. Он дарил мне бурого голубя. Из-под вот этого бурого голубя у меня там есть кое-что. И вот у Александра тоже вот голубь, по-моему, голубь. И еще что-то есть. А вот с Александром вы как дружите? Давно с ним знакомы? Давно, очень давно мы с ним знаемся. Вот. Это вы где с ним познакомились-то? В Астрахани. В Астрахани? В Астрахани, да. Он в Астрахани жил? Ну, конечно, он с Астрахани. А, ну переехал я не недавно. знаю, я же не знаю. Недавно переехал сюда, в Ставрополь. Вот красивый, красношейлый, шалый, широкохвостый, чуть-чуть ножки сапоноги. М. Вот это как мраморная шалая, да, вот это вот, здесь голубочка. Да, Или ну, как она правильно Мраморный называется? шал, это голубка. Мраморно-перый, мраморная шалая. Да. Желтошалые тоже есть здесь. Тоже О, и широко. хозяин пришел. Саня, а какой вот, где красношалый, вот, который? Вот это вот ты оставляешь, да, себе? Ну, просто там перевод. А вот ты смотри, что тут белобаший, это как, это бакинец тоже? Да, Бакинец, а он белохвостый чистый? да. Дальше ладно. И давно он у вас? Ну, год, наверное. Мне интересно, Да, вот, а это- детей, с кем он спарон? голубка. Да, с кем он спарон, каких детей дает? Есть ли Нет дети? еще детей, вот первые яйца положили только. Первые яйца. это, вот это что, вот белохвостый. Вот это. Вот голубка, Ага, красношальная. да. Вот голубь, вот. Вот, Это голубь на груди. на груди. Еще один голубок здесь. Саш, ну вы голубей немного держите, да? Ну как немного, мне сейчас возможности пока нет. У меня их вот Серега знает. По 170, по 180 было. Ну, 170-180 это так, в принципе. Ну, я понимаю. А вот какие у вас масти любимые считаются? Вот, ну, более вам интересны. Красношалы, наверное, да, Саш? Ну, я, ну, Серега знает, были сначала перы, потом стали черношалы из них, потом сейчас красношалые, а теперь уже и желтошалые. От них же, от одних и тех же Ну, голубей. в принципе, масти предпочтения не отдаются такой, да? Нет. То есть главное, чтобы что было в Чтобы голубе? лед был и больно. Летает. Ну, сейчас уже немножко поздновато. Мы сегодня с Астрахани выехали. Вот, пока приехали уже вечер, я думаю, что вот, гонять-то вы точно не будете сейчас ничего. Да нет, я не понимаю. Я вот обратил внимание, понравились эти вот мраморные такие белобаши, белокрылые такие. Это выводные ваши выходите или Да. как-то вот привезли откуда-то? Нет, у меня ничего здесь. Вообще эти голуби у вас... Вы давно здесь вот находитесь? Где? Я в Астрахани жил. Я 30 понял, лет. мне Сергей Здесь сказал. я нахожусь, Сколько уже лет? здесь я год только. Недавно читали, да? Год только. Ну, год совсем мало. А вот голубей вы большую часть привезли с Астрахани или уже здесь как-то набирали? Нет, я ничего здесь не набирал, я все с Астрахани. Все с Астрахани, да? Птица нормально адаптировалась? А? Нормально адаптировалась Все птица? померло. Так?
Ну, очень многие, конечно, с Астрахани едут в Ставропольский край, Краснодарский. Вот. А вот как по климату, нравится вам тут? Ну, мне нормально, в этом году нормально, климат теплый был, тепло, нормально. Прохладнее здесь, чем в Астрахани, намного. Прохладнее, да? Ну, воздух почище. Воздух чище. Все здесь место такое. А есть разница, вот, так как голуби астраханские, да, вот, а есть разница, как они летали в Астрахани, как летают сейчас здесь? Еще не пробовал. Еще не пробовали, то есть пока еще нет сравнений, да? Ну, потом Разницы будет нет, интересно будет узнать вообще. Вот. Ну, а что интересно? А вот это вот такой интересный голубь, вот, наверное, у него какая-то история, да, вот, темный такой. Да, история. Нет у него никак, просто он отличается такой, все красиво, а Это он голубка. голубочка, а она тут, как вот бывает, лебедь, да, серый среди всех белых красивых. Старые ваши? Старая голубка. Да. Старые, да? То есть хорошее воспоминание, наверное, о ней. Не знаю, я ее забрал. Я ее Васе отдавал этому. Ну, куда я ее отвозил в это? Севаку. Да, вот. С Ростопуловки прилетела в Астрахань. Ростопуловка Да, это село в Севака. Астрахани. Ну, видать, мозги хорошо работают. А в Астрахани летала она, не летала? Да, Летала, да? Лётная. Ну как она могла пролететь, если она не Нет, я имею в виду так вот гонять. Бывает, что там раз люди похвалят голубя, говорят, ой, такой шикарный Да голубь. я не хвалю И человек... голубя, пусть люди мои голубей хвалят. Я не хвалю. Сейчас я пойду гусей выгоню, а то они мой капусту сожрут. У Александра хозяйство тут есть большое. Ну, сейчас покажу чуть-чуть частично. Ну, как же можно жить в Ставрополе, не иметь хозяйства, да? Вот мы ехали, везде поля спаханные. Вот, люди живут за счет хозяйства. Вот, приехали мы сюда дружный, гуси, компании, вот, которую вы еще увидите. Везде цветочки, деревья. Саш, это вот такой огород большой, да, у вас там? Ну да. Вообще, это сколько земли здесь у вас? Вот это до конца туда тоже ваше Ну, все? Нет? Вот да. Где вспахано, туда дальше. А. Тяжело. А вот внизу это ваши или нет? Да. Ваши, да? Ох, тут сколько здесь. О, А вот этот прикосмаченный, вот еще есть один прикосмаченный такой посветлейший. а там два голубя. Он наш Петрович. А, этих ты Привет. Один старый, другой. Эксперт по бою наш Петрович. Александр. Хай, дуиду. Короче, мы приехали со всеми экспертами. Мне кажется, вот этот синий должен работать, а? Как ты считаешь? Ага, ну-ка, Петрович, ну-ка скажи-ка ты. Ну вот синий, Дикуш. Не должен, он обязан. Вот это. Ну. Ехали по дороге и смотрим везде, где голуби летают. Там, ой, стой, там где-то голубь поднялся. Так ход замедляем, присматриваемся, там, тут. Уже как бы наметки сами себе сделали на обратном пути, куда заехать, где что показать, где что, кому куда зайти. Вот, друзья, как-то так вот. Вот такие охранщики. Это, я так понял, охотничья собачка. А это вот декоративная. Вот. Ну как же без хозяйства. Тут вот какие-то крылышки, наверное, будем кушать сейчас. То есть натуральные продукты. Вот я так понимаю, что очень много голубятников, очень много, да, голубятников здесь и держат. Будет интересно, конечно, посмотреть, какую птицу, как содержат, как гоняют. В каждом, наверное, в городе, в каждом регионе есть, наверное, свои особенности, свои предпочтения масти. Вот. Думаю, сам для себя тоже узнаю что-то новое. Вот он, Александр Храпунов. Вот там желтоперый один желтошальненький, желтоперый голубь. О, еще один наш Александр. Вот.
Санек, это на следующий год. Эксперт по голубям. Ну, всегда интересно, когда собираются голубятники. Ну, кому-то в гости приходим и начинаем смотреть, спрашивать, а вот это что, а вот это как, а это почему, а это откуда. Не надо. Петрович говорит, вот хозяйка, как вас зовут? Иди ты. Ну, хоть меня Герман. Меня Александр тоже. Александра? Да. Вот смотри, как Муж Александр. можно вами можно посередине стоять и желание заказывать. Вот такая вот красивая хозяйка гостеприимная этого дома. Сейчас шашлычки будем. Ой, да, уже запах я уже там показал. Здоровенько. Мы как раз. Вы же тоже в Астрахани, да, с Астрахани? Тебя вспоминал. Мы в прошлом году переехали. А что решили переехать? Вспоминал. Ну, климат уже астраханский нам. А я тоже Не хочу в подходит. Кисловодск уехать. У меня такая мечта есть. Вот у нас была мечта. Долго собирались. Была мечта, да? И собрались, и уехали. Вот. Сейчас похожу, поезде по Ставропольскому краю. Может, тоже соберусь. Вместо Кисловодска в Нам, Ставрополь. конечно, очень место понравилось. Тихо, спокойно, да? Здесь и место хорошее. Ну, просто понравилось место. Ну да. Кто не приезжает, всем тоже нравится. Так что. Зашел на задний двор, здесь прямо оазис какой-то. Может, там еще рыбки плавают, карасики. Вышел, утки плавают, удочку во дворе. После этого достал. Вон там индауточки, вон там. Хороший двор, да? Вот райское место, да? Вот и индауточки, куры. Ну, вот что значит. Россия матушка, да? Да. Ну, хоть городские люди хоть посмотрят, какие вот здоровые есть. Вон индауток. Индауток. Правильно, не выговоришь, вон какой здоровый. Ну, килограмм 6 будет, наверное, чистого веса. Про гуся ничего не скажу. Как говорят, хорошо в деревне летом. Вечером же Волк такой хороший, прохладненький. Жизнь такая неполная. Друзья, мы подыграли так все. Сегодня у дяди Саши Александра Храпунова день рождения. И вот, Сережа, скажи своему другу добрые слова. Вот приехали в гости, вот как не хватает в Астрахани, Санька, как не хватает, постоянно собирались, делали шашлык, сидели за столе и так далее и тому подобное. Вот когда он здесь, мы там, вот все равно хочется увидеться. И вот хочется пожелать здоровья и чтобы почаще мы виделись. И Добро пожаловать к нам. самого наилучшего. Добро пожаловать к нам. Приезжайте. Следующий тост будет хозяин. Ну, что, друзья, а вам я скажу всем удачи, добра, любви и пока-пока. И голубей побольше.